смотри. Красненький. Контракт когда собрался? Что такое акрил? Голос они. Они выглядели, что хоть постреляешь. В одном кресле. Пошли к машине. Реально. Ну, администрация порадовала. Кто захочет прогуливать байкой? Можем посмотреть. Захочет прогуливать такой красивый салют? Как лампочка, колокольчики, как лилии. И как колено. Ну, долго, да? Я посмотрел просто. Здорово. Одуванчики. Ой, лилия. Смотри, как долго. Вообще. Такие медленные, смотри, как ленивые.